А а а що, не А вот не тут уже интересно. А что, дальше проезда нема? Только тут или нет? Нет. Забороны на зону. 8 километров. 8, да? Это типа буферная зона получается? Сейчас такая? А як, скажете, що через вісім вони? — Це прикордонна зона. А. Ні, ну ви бачите, фактично ви кажете, що дозвіл треба брати в прикордонний. Ну, в прикордонний командира прикордонного загону, правильно? Так. Значить, контролюють прикордонний територію. Но, Знач, но, значить, кордон. Ну, якщо логічно. Палочки продают, вы видишь, русские видно, да? Не, не ставьте. Где написано? Я вам говорю, что это запрещено. Где написано? Одни воюют, другие торгуют. Одни, вою, одни как бы обогащаются, другие умирают. Но это неправильно. Да? Но первый четкий сигнал остановить контрабанду, которая в, Крым, в Крыму процветает. Вот эти 600 фур, которые проходят ежедневно, ну понятно, что барыги обогащаются. Но что нам делать до барыг? Вы остановите вообще торговлю с Крымом. Как-то они обойдутся без нашей водки, слушайте это. Да? но ну, не, не помрут с голоду. Это их выбор. Изначально свободные экономические зоны создаются для тех регионов, которые нужно поднять. Это депрессивные регионы, убитые и тому подобное. С какой целью э, было. Э, принят закон по, по Крыму, мне вообще непонятно, потому что, ну, пускай там какой-то был период неразберихи, был, был период какой-то перевода активов там на украинских предприятиях, но это, он, он достаточно короткий. Кто хотел уйти, тот вынес свое производство и все остальное. Сегодня, э, насколько я знаю, сегодняшний официальный товарооборот около 1 миллиарда долларов составил. Вот с начала действия закона по сегодняшнему это только официально. Значит, эту цифру ну, условно можно умножать на 3: Контрабанда, серые серые грузы, которые пересекают, это, это, это фактически цифры, ну, сопоставимые, я не знаю, с каким бюджетом. То есть это, это фактически поддержка оккупантов. Это закон надо немедленно от, отменять. Простите, в много людей. Причем, прошлым, то, ну, спросите, Нет, там живет в вообще то 300 тысяч. Да. но много именно приехало на вот, россиян. Флота, россиян. Да, там Россия. наших нету. Там именно поприезжали, они по, по через едут, и на самолетиках прилетают, там наших там мало. Ну, ну и что там, там, по продуктам, а там дороже, дешевле. Ну, ты что, дороже, продукты обидно. Потому что наши продукты там. Ну, ты хочешь. Ну, вот, да. А хуй хуй хуй. Харьков, посмотри, сколько. Ну, и вон Харьков. И что самое интересное, они по ценам, по ценам, да, они же как бы получаются как бы дешевле, чем их. И они их там разгребают, вот зайдешь, там магазины, что-то все, блин, работают. Конфи работает, Фокстрот работает. Велморт. Заходишь, да, Велмарт работает, все работает, блин. За день задерживаются 40 фур только с сахаром. Хотя постановок кабмина товары первой необходимости. 40 фур сахара это товар первой необходимости, 80 фур с леса западной Украины, брус там, и, и так далее. По 600, по 1000 машин едет в Крым. А область что, даже если уже, то что государство с этого имеет? Ничего. Они везут в украинскую территорию, временно оккупированный этот. И третье, это экологическая безопасность, это то, что я говорю, лес и песок. Лес уничтожается. Рукотворный лес, вот этот наш, который сдерживает Олешевские пески, который еще Александр Царь начал садить, его же просто его вывозят, и вывозят на Крым. Единственное, что может отгородить, например, Крым и, например, Херсонскую область от тех незаконных перевезений, это стена. Але наше суспільство, наше керівництво, наша наша влада настільки слабка, що вони навіть ту стіну побудувати не можуть. Це нікого не цікавить, тому що тут ви ви розумієте, що тут є величезні гроші, і що говорити на Херсонщині, що говорити про західну Україну, тобто проблема контрабанди є актуальною і наразі, і вона була актуальною і в 2005-му, і в 2009-му, то тому, тому тут говорити про. Вирішення цієї проблеми за один день просто неможливо. Пам'яті, в чому, в чому ситуація, що ми завозимо свій товар? Ніхто ні за що не платить, як на свою територію, перебивають бірки і завозять уже Крим в їхні торгові мережі, як російський сахар. І головна вимога, щоб на мішок був білий і не було цукор написано. Створили такі умови, які типу і не контрабанда. Це ж і не контрабанда, ми підтримуємо свої. Я, кажу, нам в Херсоні розказували, що категория 600 фур стоїть. Ну щось я 600 я не, не знаю, бачу. Раз, я... два, три. Ну, ставлю, що ви приїхали, я так скажу, подивитись на свої очі, може так, а чого ми приїхали. Так, як Людям так. розкажете, що автомагато знають до що. В Херсоні казали, Супи що доходить, Каже, що стоїть 600 фур і все набито, типу, товарами, вони торгуються, таке такі партії так, не беруть. Скажу, что первое нужно сделать, отменить закон про свободные экономические зоны. Только он будет отменен, 800, 600 и 1000 фур не будет. Будет придется платить пошлины, налоги, все сразу закончится. Про Крым понятно, что ее нужно отменять, и чем быстрее, тем лучше. А ее нужно делать в Херсонской области, это, это очевидно. И второе, патрульные службы нужно не в Днепропетровске и Львове начинать, а в Херсоне, на Херсонщине нужно да, патрульную полицию нужно было здесь, и вот туда привлекать э, хлопцев в отсуту. Я скажу по одной причине. Это для кого-то может быть непонятно не почему, потому что мы на границе. Что, что мы говорим? знаю, говорим, что, есть. А, может быть, танк стоит. Может быть, документы тут Здрасте. Да я говорю, про... а как дела вообще? Что тут происходит? нормально. А что, машин багато, мало? Не знаю, мы с границей, у нас связи нету. И вот показатель, у нас связи нет. В Дебальцево тоже нам рассказывали, что все хорошо и отлично. Но потом в парламентском отчете я прочитал, что на оборонных укреплениях Дебальцева работал один экскаватор. Один. Вновь назначенный начальник, замначальника областной милиции Илья Кива в открытую на пресс-конференции сказал, первой и второй линии обороны на Херсонщине нет. Это вот у нас стоит оккупанты вот здесь 150 километров. Это что касается обороны? Есть чисто, есть вот кроме военной тематики такой прямой, да, армейской. Есть еще и тема информационной безопасности, которая тоже входит в систему общей безопасности. Например, в Жанкое россияне установили передатчик вот цифровой, усилили его мощность в 4 раза. Он фактически накрывает все приграничные районы, достает до каховки. Со стороны Украины не делается ничего. Вот с нашей стороны нужно не только обороняться в этом смысле, а проводить какие-то наступательные действия. Идет уже, то есть посыл о том, что Крым это Украина, все меньше и меньше, и, и чем больше то ли температуры, то ли еще что, тем не менее украинские туристы туда едут. И наверняка нужно было провести какую-то гораздо крупную информационную кампанию, чтобы все-таки Наши люди туда не ехали. Что заработать? И каждый вроде как сам ничего не зависит, но тем не менее, если бы какая-то компания информационная была, что не едь отдыхать в оккупационный Крым, потому что ты помогаешь этому режиму, это уже было бы какой-то посыл. Получается, основной поток идет пятница суббота-воскресенье, где-то порядка пяти с половиной тысяч пешеходов. А, пешехода, машина. машин. Машин где-то от полторы до трех тысяч. Да. Ну, сутки. Это, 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 момент, это имеется в виду туда-обратно. А так где-то в будние дни, получается, с понедельника по пятницу машин где-то до полторы тысячи, а пешеходов до пяти тысяч. Со временем отсюда переедем под самую административную границу, то есть люди будут непосредственно приезжать и сразу проходите без буферной зоны, зон? а? без буферной зоны. Ну я бы так... не такого, такого понятия как буферная зона, его... <померевыш> ну его, его вызначено законного нет. <померевыш> <померев> <померев> да, это ну так называется народным языком буферная зона. То есть она будет уменьшена до 200 метров. Если берем, <померев> например, экономику, нехай наши экономисты порахуют, чем может закончиться оккупация Крыма Крыму с экономической точки зору. И уже Доносять цю інформацію через соціальні мережі до мешканців Криму, хочу зазначити, що в будь-якому соціальному середовищі є 5-10% людей, які взагалі є носіями якихось цінностей. А взагалі маса це 90% людей, які нікуди не вникають. І саме з цими людьми і в Криму ми повинні працювати. Основна суть нашого суспільства, що ми більш-менш демократичні, і ця пропаганда на нас не так впливає та так і діє. Тому ми можемо там розмежовувати деякі поняття, дещо розуміти, дещо аналізувати. Ну тобто, в цьому і плюс нашого суспільства. У нас із 18 вісім районів свободно отримують російський сигнал, а українського нема, тому що дециметрове ці скіфія навіть не показує. А всі ці генічні Івановки, ніжні сірогози, це все йде пропаганда. В открытую мы даже глушилки не можем поставить, потому что оказывается миллионы. Речь идет о правдивой информации. То есть, Тарас сказал сейчас о Херсонской части области, которая там ближе к Крыму. Там действительно нормально каналы не принимаются. Если центральные еще украинские принимаются, то дальше Красноперекопска ничего нет вообще украинского. Поэтому люди, когда уже полтора года находясь в информационном пространстве вражеского государства, Чисто психологически пропитываются этой информацией, а мы теряем граждан своих. Вот проблема в чем. Люди должны видеть, что, что это справедливо, боротьба или как. То есть, когда они идут, они считают себя гражданами Украины, Украины, приезжая сюда, сталкиваются часто с хамским обращением, часто куча э, административных услуг которые здесь вынуждены оказывать, начинают любой справки, свидетельство рождения, там, расписание в ЗАГСе. Людям перекрыли дорогу, им нельзя ездить, а транспортное сообщение без налога уходит. То есть вот эти парадоксы в сознании не укладываются. И, соответственно, обычный крымчанин, он думает об Украине далеко не так, как хотелось бы. От до нас до цих пір, як до волонтерів, звертаються військові, кажу, з різних і з елітних підрозділів навіть, що мене дивує, і кажуть, бір це нам купіть. А так важиш, мають в першу чергу забезпечувати. І я бачу і знаю, що виділяються колосальні суми. Він каже: Та розумієте, у те, що нам видають, його не можна вдягти. Воно непридатне для виконання. ну... Питання, чому Чому ніхто не поніс відповідальності? Це мі мій посил до всіх військових. Що перше, що ми просимо, напишіть рапорт і поділіться своєму безпосередньому командиру або командиру-командира, якщо той не реагує, і це це перший крок, з якого треба починати. Бариги у власті, прямим текстом називає вірні, називає статус прямим, прямим словом. вони якби тормазять нинішню ситуацію. Ну, любого человека возьмите, крупного бизнесмена, у него связи везде, как бы, и с ОПОБОКОМ, они, как бы, они внешне аполитичны, хотя красятся при принуждении в, в любые политические партии, да. Ну, вот возьмем, как бы, что, фамилию можно возьмем Новинского, да он тут с Херсоном дружит, да, фактически, да. Остановите электроэнергию подачи, люди добрые, пусть думают, как с Россией, они захватили Крым, пусть думают, как их обеспечить, тянуть сюда подводную лодку атомную. Или что-то, ну пусть думают, как обеспечить электроэнергию. Зачем вы туда продаете электроэнергию? Ведь дело ж не в деньгах.